Yes, Доброго дня, шановні радіослухачі. В ефірі програма поговоримо про актуальне. У студії працюю я, журналіст Людмила Балинська. Мій гість сьогодні, лікар-психотерапевт вищої категорії, кандидат медичних наук Рінат Валерійович Добросердов. Телефон за яким ви маєте можливість приєднатися до нашої розмови. 55 26 10. Ми чекаємо ваших дзвінків та запитань. Вітаю вас, Рінат Валерійович. Добрий день. Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про таку актуальну тематику, як демобілізація військовослужбовців, призваних рік тому в українську армію. Власне, ці люди, які бачили війну, вони повертаються додому. І як нам інформують інтернет-видання, вже у п'ятницю повернулося 200 таких війничан до своїх рідних. Як працювати, як допомогти психологічно провести психологічну реабілітацію саме вінничанам, таким, яким побачили жахіття війни? На жаль, у нас немає системи такої реабілітації. Тому, власне, це і буде проблематично. От я хотіла би, щоб ви розповіли радіослухачам, телерадіослухачам, які нам, нас зараз дивляться і слухають, про те, чим власне загрошує це нам. Ось такий пост. посттравматичный синдром, каким уже называем афганским. Я считаю, что, во-первых, это одна, наверное, из самых актуальных тем на сегодняшний день. И такие понятия, как вьетнамский синдром, афганский синдром, чеченский синдром, а сейчас мы имеем синдром АТО, это действительно та проблема, та мина замедленного действия. И если с этим не работать и ничего не делать, чем это чревато? Я начну, хочу начать вот с чего. Ну, во-первых, первый момент, он очень важный. Люди, которые возвращаются оттуда, первое, самое главное, они должны быть востребованы. Так? Если человек ощущает невостребованность, а все это уже мы проходили, да, когда люди, прошедшие Афганистан, говорили, мы вас туда не посылали, когда сейчас уже стоит вопрос, говорят, вы по доброй воле пошли туда добровольцы, решается вопрос ихнего статуса. Самое катастрофическое, что первое, это огромнейший рост суицидов. Я хочу объяснить телезрителям, радиослушателям, суициды ⁇ это желание покончить с собой. И вот ужасающая статистика, вот после Вьетнама, можете себе представить, 20% людей, которые покончили жизнь самоубийством. То есть это глубокая депрессия, которая в итоге выливается в мысль, кому я нужен, зачем я живу. Это рост алкоголизма и наркомании. То есть самое такое известное, чаще проявляется у мужчин желание уйти от реальности, это принять алкоголь. Это пополнение криминогенных структур. Потому что человек невостребованный, который научился хорошо и грамотно работать в плане убивать, он с легкостью идет на разбой, это мы тоже знаем по опыту бывших афганцев. Поэтому что такое посттравматический синдром? Первое. Какие основные причины его развития? Первой причиной развития является это та эмоционально-стрессовая, шоковая ситуация, в которой находится боец. Это желание удрать, желание спрятаться в ответ на какую-то угрозу. Это первый момент. Второй момент это чувство вины, глубочайшей вины, связанное с потерей близкого человека, я кажу, по братым, да, с которым ты, как пел Владимир Семенович Высоцкий, может быть, помнят, да, брат остав покурить, а в ответ тишина, он вчера не вернулся из боя. Это серьезнейшее чувство вины, почему этого человека не стало, почему я живой, а его нету. Следующий фактор, причин там очень много. Это когда м -м, бойцы в АТО, с одной стороны, они ужасно хотят услышать близкие, родные голоса, жен, детей, матерей. С другой стороны, его не очень любят, когда им звонят. Почему? Потому что если в телефонный звонок начинает раздаваться, что ты там служишь, ты ничего не разумеешь, что тут у нас робится, что у нас, подвышение цены и так далее, это дополнительный психотравмирующий фактор. И следующий момент, он тоже очень важный, это их неозначимость. Да? как мы будем восприняты, когда мы вернемся? Делаем мы правое дело или нет? Зачем это и к чему? Поэтому причин есть очень много. А сам посттравматический синдром, он проявляется, во-первых, сейчас статистика, это официальные данные, хотя они опять-таки тоже относительные, на сегодняшний день выводят такую цифру. 15 тысяч украинцев, которые сейчас воюют в зоне АТО. Это, конечно, цифра нереальная. Почему их намного больше? Тут не учитываются участники партизанских отрядов, не учитываются отряды, которые занимаются разведкой, контрразведкой. Но с 15 тысяч психиатры, да, они официально заявляют минимум 20%, которые будут подвергнуты посттравматическому синдрому, который может начинаться как через месяц, так и даже через 10 лет. Первые симптомы, как врач, это э, депрессивное состояние, чувство апатии, чувство безысходности, э, чувство повышенной тревоги, чувство нереализованных вот этих стрессовых ситуаций, которые как бы, ну, своего рода переносятся в подсознание наше, и у людей упорная бессонница, э, проблема концентрации внимания, нарушение памяти. Скачки давления, сердцебиение. И масса есть проблем психологического характера. Да? Вот, например, представьте себе человек, который приехал на ротацию, да, или демобилизовался. К нему навстречу бежит матушка, жена, дети, радость, веселье. И тут вдруг такой человек берет и начинает уходить в комнату, начинает уединяться, собирается, уходит на улицу. Непонятно, с чем это все происходит. Да, это патологическая реакция на стресс как на положительный, так и на отрицательный. То есть, если есть какая-то стрессовая ситуация, нужно уединяться, бежать в убежище. Поэтому э, проблем очень много, симптомы, они абсолютно разные, очень разные. И здесь необходима работа, работа прежде всего э, психотерапевтов, в том числе и медикаментозное лечение. И, конечно, то, что сейчас очень многие, к сожалению большому, как у нас в стране, даже волонтеры, выполняют функции психологов. Такие люди, они должны быть поняты. Это самое главное. Нагадю раді слухачам, що сьогодні гостем студії є лікар-психотерапевт вищої категорії, кандидат медичних наук Рінат Валерійович. Добросердов. Якщо маєте можливість приєднатися до нас, і маєте бажання, телефонуйте 55 26 10, Телефон у студії ви охарактеризували власне ознаки посттравматичного синдрому. Скажіть, будь ласка, чи може сама людина або рідні їй допомогти? Чи все ж таки потрібно обов'язково звертатися саме до психотерапевтів, тому що тут без медикаментів? Дякую за запитання. Дуже-дуже невеликий відсоток це люди, які можуть самі дійсно справитися з цією ситуацією. Більшість ні. Тому, якщо з'являються хоча б ті симптоми, які я перерахував, треба з цим щось робити. А з цим робити, ще раз я говорю, от ви можете себе представити, мені чомусь зараз павнився такий момент за мою вже доволі більшу життя. Я много выступал, много ездил. И вот одно из выступлений, есть такой город Каменка в Приднестровье, там есть санаторий. И вот сидит огромная аудитория, человек 300, да? И ко мне пришел на сеанс здоровый мужик, страдающий нервами прежде всего, депрессия и псориаз. Вот псориаз, это очень многие считают, что причина связана с пережитым стрессом. стрессом. Мне удалось ему очень здорово помочь, но почему я о нем вспомнил? Во время сеанса, что такое гипнокатартический метод? Это когда через суженное трансовое состояние врач хочет из подсознания в сознание вытеснить, отреагировать и пережить перенесенную психологическую вот эту травму, да? которую можно глушить таблетками, заливать водкой. Одно и другое это дорога в никуда, естественно. Вот вы можете представить мое состояние, где сидит в зале человек 300, он поднимается, вынимает обрез, передергивает затвор. Я кричу, машу с ассистентом, они бегом его схватили, усадили. А вот после этого всего, когда он ко мне пришел на сцену, я очень доволен, потому что псориаз у него прошел. Это замечательно. Вот он мне говорит, Ренат Валерьевич, вы представьте мое состояние, когда на моих глазах мою беременную жену штыком прокалывает Молдаванин. Вот это у него стояло перед глазами, этот ужас, этот кошмар. И вот когда он вытеснился, отреагировался в такой бурной реакции, с ним была истерика, ушла причина, и, естественно, тело очень быстро очистилось, прошел псориаз. Поэтому, где есть уже серьезные отклонения психики, да, здесь, конечно, нужна помощь психотерапевта, врача. Где есть, чтобы своего рода профилактировать это, здесь необходима, конечно, правильная поддержка психологов, в том числе работа с семьями в обязательном порядке, в том числе работа с детьми, беженцами. Это абсолютно отдельный пласт. И вот Министерство образования, оно вводит такую как бы необходимые уроки мужества, уроки о войне и так далее. Это дети, они коренным образом отличаются от наших детей. Дети, дети войны. Дети войны. Это может быть, еще раз повторяю, немотивированная агрессия у ребенка. Это ребенок может быть снижение внимания у ребенка, концентрация внимания. Я вижу звоночек там у нас вроде. <laughs> Прошу прощения. Так, до нашей разговоры приеднуется радиослухач. Я нагадую, что мы, мы в прямом эфире. Сегодня гостем студии есть лекарь-психотерапевт высшей категории Ринат Валерьевич Добросердев. И мы слушаем первое запитание слухача. Доброго, Доброго. У меня такое запитание. Дуже много наших бойцов лікується за границей. А это не было бы лучше не только министров, а и лекарей взять за границу, хотя бы на час, час войны, чтобы не мучить этих солдат туда-сюда возить. Добре, дякую за вопрос. Дякую за запитання. Я хочу сказать, что э, те, которые лечатся за границей, лечатся они не от хорошей жизни. И вот для того, что вот я как могу ответить, ведь есть инвалидность физическая, нет руки, нет ноги, нет глаза, а есть инвалидность душевная, психическая. Так? Поэтому лечиться за границей, есть сенс, есть резон, когда стоит вопрос о поставке более, как бы сказать, более функционального протеза, например. Это да. Что касается психики, что касается души то я бы, конечно, бы давал бы бесспорно предпочтение. Это можно, у нас есть высококвалифицированные специалисты, здесь у нас на месте. И эту помощь, я говорю, не то, что должны, они обязаны оказывать. Причем, я почему-то порой удивляюсь, есть психологи в факультет в медуниверситете, есть психологи в педуниверситетах. университетах. Мы на сессиях Мисковой Рады затверживаем посады психологов в школах. Вот психологи, это должна быть тот, та тонкий мост, та между родителями, детьми и педагогами. Поэтому я могу сказать, что у меня есть опыт, и ко мне обращались, и обращаются не только беженцы, но и те, которые не только прошли, а то Майдан, но даже побывали в плену. Даже побывали в плену. Эти ужасы, кошмары, я не хочу рассказывать сейчас, озвучивать. Их наши телезрители и радиослушатели видят каждый день с экранов голубых и с радио. Поэтому здесь необходимо, я считаю, что касается вот именно коррекции, психологической коррекции, то лучше бы отправить этих психологов на какие-то определенные тренинги, на знания, получить определенный уровень знания за рубежом. Ну, это не обязательно ехать туда. Что в плане Сырбаска, а где у надают? такую допомогу? Вот у нас, надают такую допомогу? Чи есть у нас центр психологической поддержки и реабилитации? Мне Вы трудно реабилитации. ответить на этот вопрос. Почему? Потому что я считаю, что это у нас происходит стихийно, как и все остальное. Потому что помощь оказывают волонтеры, которые порой немножко как бы, но не оказывают эту помощь. Они порой оказывают помощь, не понимая, что это есть помощь. Потому что еще раз говорю, что для людей, которые находятся там, которые защищают родину свою, да, для них самое важное, самое главное, это их значимость, что они нужны, нужны нам, нужны будущим поколениям, нужны нашей независимой Украине. Это самое главное. Багато психологів стверджує про те, що набагато важче тим людям, які власне вдома біля телевізора дивляться от усі, всі новини, ту всю ситуацію, і вони більше переживають, аніж ті хлопці, які на передовій, тому що вони виконують свої обов'язки, і, можливо, в них не завжди в той момент є відчуття того страху, який є, скажімо, і розпач, і якась така втома, і зневіра, і ще більше страху у тих людей, які тут по цю сторону екрану, вони спостерігають за тим всім. Є думка про те. Що, скажімо, не варто, можливо, всі ці жахіття війни показувати, так? І дуже багато, наприклад, для того, щоб не нашкодити людям з слабкою психікою, або, наприклад, дітям, які можуть бути в той час в той момент біля телевізора, біля екрану телевізора. Хочу почути вашу думку. На вашу як ви вважаєте, чи варто все ж таки не применшувати, не прикрашати цю картинку і показувати реальну ситуацію для того, щоб не обманювати радіо телеглядача? Чи все ж таки краще ми не будемо шкодити? психии и краще поберегти наши нервы. Я хочу сказать, что средства массовой информации это очень серьезная вещь, и вы все прекрасно это понимаете и знаете. Сейчас ведется масса дискуссий и разговоров по поводу информационных войн, да, которых, к сожалению, мы немножко проигрываем. Здесь глубокий вопрос, почему? Потому что первое, что должна быть объективность. Полной объективности нету, как с той стороны, как и с другой стороны. Второй вопрос, нужно ли это смотреть. Я вообще проповедую, не я проповедую, простая элементарная вещь. Мы прошлого вернуть абсолютно не можем ни одного дня отлистать. Архангел бы опустился с неба, сказал, Добросердо, вода, дай руки, я тебе лет на пять отца с матерью верну. Я подал бы. Любим, убиваем, творим добро. Можем пойти покаяться. Просто, а будущее — это иллюзия. Иллюзия. В 20 лет огромная иллюзия. 52 ООО, 65 с отцом за день до смерти. Он говорит, дедочка, когда эта жизнь пробежала, как мгновение. Поэтому есть сегодня и есть сейчас. И есть сейчас. И вот что касается сегодня и сейчас, моя абсолютно такая вот, когда вот говорят, да, живите так, как будет этот день последний в вашей жизни, не надо афишировать, не надо пиариться. Задай себе вопрос, пусть каждый задаст и найдет на него в душе ответ. Что ты можешь сделать сейчас? Чем ты можешь помочь сейчас? Бабушка связать носки? Спасибо. Пойти отнести сейчас. Поэтому, если, например, приняли решение, там, кто что может передать бойцам, да, кто 100 гривен, кто 200 гривен, кто какие-то вещи, и не бойцам, а это было беженцам нашим, да, которые из Крыма приехали, вот мы решили вопрос, что мы будем делать, на какой-то счет перечислять под большим вопросом, вдруг сопрут, правильно? Мы решили нормально все собрали дружненько, да, в правком и непосредственно людям вручили в руки и сделали доброе благое дело. То самое главное, эту информацию ее надо отфильтровывать в каком плане, что ты реально конкретно можешь сделать? Просто наматывать сопли, плакать, это тяжело, это психотравмирующая ситуация честно скажу, у меня часто тоже кому подходит горло. Понимаете? Я уже честно, у меня был пару моментов, что я уже порывы такие делал, несмотря на свое сердце, несмотря на свою гипертонию. И мне как-то трудно понимать и лежать, что и вот, как говорят, лежат на диванах. И надо эту информацию получать объективную, это первое. Второе, если проводить параллель между Россией и Украиной вот разница заключается в чем, что мы как бы от вот этих стереотипов Советского Союза нам удалось отойти. России нету. Россия это вечное идолопоклонство. Это вечное идолопоклонство. Сейчас же печатаются уже монеты с образом Путина, правда. Сейчас уже памятники Путину ставятся. Поэтому вот эта борьба с идолопоклонством. Если даже пытаться делать что-то говорить плохо, да, о нем плохо говорить. Это есть закон антагонизма, с пеленок. Скажи ребенку, не трогай наушник, он хочет пальчиком потрогать. Найди, играй, если интерес пропадет. То есть любая реакция информационная с нашей стороны, он такой, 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 это подтверждение зомбированным россиянам, нормальным, классным людям, да, славянам, то, что это происки империализма американского. Правильно? Правильно. Поэтому в данном, плате, в данном плане я все-таки остаюсь сторонником только одного. Информация должна быть объективная, и информация должна быть строго дозирована для какого-то конкретного телезрителя. Совершенно верно. Если с утра до ночи гробы, похороны, а плюс еще идет сейчас заболевание детей, кто может пожертвовать и так далее, это негатив. Это то, что сильно угнетает и давит. Однозначно. Я нагадую раді слухачам, що ми присумо прямому ефірі. Якщо у вас з'явилися запитання до гостя студії, лікаря-психотерапевта вищої категорії Ріната Валерійовича Добросердова, телефонуйте нам. Телефон у студії 55 26 10. Ми чекаємо ваших дзвінків. Продовжуючи тему телевізійного ефіру, хотіла би пригадати ось нещодавну ситуацію, коли. Показували дійсно похорони одного з бійців, і ви знаєте, є люди, які ледь стримують сльози. Так вони оцей біль в собі як би тримають. як на вашу думку, все ж таки варто віддавати свої емоції виливати? Так, от як ми кажемо, катарсис, очищення, коли людина плаче, вона все це біль вона залишає так, чи Все ж таки, нехай це буде гарна картинка, але десь ми цей біль все всередині будемо втримувати. в собі. Я дуже благодарю вам за цей вопрос. Почему? Потому тому, що Раньше в селах, когда умирал близкий человек, приглашали бабок и называли их плакальщицами. Они приходили, садились под забором. И что делали? Забывали. У, -у, У, зачем? Потому что в тяжелая ситуация, когда уходит близкий человек, человек зажимается, он думает о поминках, о похоронах, о том, о том, о том, о том. Когда близкие говорят, не держи в себе, поплачь, тебе станет легче. И вот это нереализованное горе, оно впоследствии имеет отклонение, которое вначале вылазит в невроз, а потом в психосоматическую медицину. В гастриты, язвы, в астмы и псориазы, и все другое. Поэтому любое горе, оно должно быть отреагировано. В себе держать его нельзя. Однозначно. И вот тут то, о чем мы уже сказали. Порой приходит на помощь моя профессия, моя профессия, когда во время сеанса у человека и истерика, и слезы, но это дает возможность врачу сказать, ребята, я что-то делаю с причиной, да? А не депрессия, она тебе антидепрессант. Бессонница, она тебе снотворное, улучшить химии. Поэтому горе должно быть отреагировано, стопроцентно. Другое дело, мужчине как-то неловко отреагировать, но это можно собраться, где-то поехать в лес, где-то уединиться. Горе надо, оно должно быть отреагировано. У багатьох бійців АТО, які повертаються додому, в них власне таке відчуття з'являється і дуже довго їх тримає, як відчуття провини. От як з цим боротися? І я думаю, що таке ж саме відчуття і виникає у тих людей, які на жаль тут по цю сторону екрану. Вони хотіли би допомогти, але, наприклад, в тих же самих бойових діях бути там на сході, але в силу певних причин вони не можуть бути на передовій. От як контролювати в такій ситуації свої емоції? Вопрос, не имеющий как бы какого-то конкретного ответа. Я с женой провожаю доченьку с зятем в Киев. Я смотрю, молодые парни, молоденькие мальчишки с рюкзаками в берцах смотрят. А тут пир идет горой. Сидят, пьют эти руки веером. Смотрю на их глаза. Я понимаю, что творится в их душе. Поэтому, поэтому, поэтому то, о чем говорил, могу сказать только одно. Это действительно те люди, благодаря которых я вам даю сейчас интервью, а вы у меня его берете. Мне ужасно нравится песня Аллы Пугачевой, Аллы Борисовой. Война, наверное, многие слышали. Низкий поклон, и они никогда не должны быть забыты, прежде всего. И самое главное, ответить за свои слова, ибо всегда было такое понятие, всегда было такое понятие. Слово дворянина, купеческое слово, на жаргоне за базар отвечают. Да? Вот все, что им обещается, все это нужно сделать. Это все должно, это должна реагировать власть. Они должны быть никогда и никем не забыты. Это самая главная, основная задача. Ну, а если будет им заявление, вы же по доброй воле туда пошли. Добровольцы, правильно? Какие то вам статусы, что вам там положено? Ну, я думаю, что тогда телезрители, радиослушатели догадываются, какое будет продолжение этому всему. Чи відчули ви на власній практиці свого власного досвіду, що все більше вінчан почали звертатися за допомогою до вас, як до психотерапевта? Тобто це та ситуація вже не контрольована, коли вони самі своїми силами не можуть допомогти своїм рідним або собі? Ну і може бути це не скромно, але пацієнтів я в принципі якби ніколи не пацієнтів не знав, а то, що їх більше звертається, це, звісно, факт. Чому? Тому що ще раз я кажу, крім тих, які там... Остаются тут жены, остаются тут дети, остаются тут непогашенные кредиты и остается масса-масса проблем. Масса проблем. И вот буквально недавно пациентка, мы с ней поддерживаем отношения, мы с ней созваниваемся, она с Мариуполя. Вот ее состояние, то, что она рассказывает, там семья, там дети. Причем пациентка, страдающая онкопатологией. Буквально недавно я с ней говорил по телефону, говорю, ну если уж совсем, бросай все, приезжай, найдем тебе жить, не проблема, найдем что кушать. Поэтому это тяжело, это тяжело, это трудно, это тяжело. Но я знаю только одно. Это некрасивые слова. Нема еще ни одной державы, которая выиграла, державы захватчика. Такого быть не може. а як ви вважаєте, як психотерапевти зараз дуже багато говорять після Майдану, що Майдан власне змінив суспільство? Ось як війна на Донбасі вплине на нашу психологію українців, чи станемо ми інші майдан, звісно, змінив суспільство зараз не війна в Україні, так тому на я вважаю, вважаю, що кров пролита була не зря Небесної сотні. Почому поменялись взгляди. поменялись отношения, что бы ни говорили, как бы ни говорили. Поэтому мы стремимся к демократии. Демократия так быстро не происходила. На все нужно время. На все нужно время. То есть если памятник на Казицкого стоит бойцам Небесной Сотни, и кто-то сверху дает указание люки покрасьте Европейская площадь вот этими мордашками с улыбочкой, да? Это абсурд, это нонсенс какой-то. Преподавателем художественной школы говорит, покрасьте, пожалуйста, люки в желто-голубой цвет с улыбочками. Да? Люди как-то удивляются, говорят, мы делать это не будем, потому что мой ученик ставил этот памятник. Ставил. Поэтому я считаю, что как бы вот с прошлой терминологии, я понимаю, я, я в этом не сомневаюсь ни на йоту, ни грамм. Дело наше право, и победа будет только за нами. То ви вважаєте все ж таки, що ці події на Донбасі вони все таки зроблять наших українців більш дружнішими, ми станемо більше співпереживати, ми вже, власне, зараз співпереживаємо. І, можливо, на жаль, таким шляхом, але ми все-таки змістями. Я вважаю, єдність що, що Майдан, що події, які зараз відбуваються, вони прежде всего об'єднують націю. Об'єднують, укріпляють її. І я думаю, вибір зроблений. І путі бить не може. до речі, ви згадали в, в нашій розмові про інформаційні війни, от яким проте про інформаційні війни, от як їм протестуєте, і зараз в інтернет мережі з'являються такі навіть створені вже такі інформаційні війська, і навіть залучають журналістів до, до них для того, щоб російській пропаганді якось щось протеставити. Як ви вважаєте, наскільки це от який буде ефект? Чи спрацює цей механізм? Если мы говорим просто о реальных событиях, о литье грязи, это одно. Если мы говорим о таких моментах, недавно я давал интервью, видеоролик очень хороший, вышел в интернете, могут посмотреть его, эффект 25-го кадра. То есть, когда чисто на подсознание человека, для того, чтобы картинка появилась на экране, надо, чтобы пролетело 25 кадров. И в 25-й кадр идет, вставляется информация, да, определенно. Голосуй за того, голосуй за того, или пейте Кока-Колу и так далее. Длительное время это было запрещено ЮНЕСКО, но сейчас, когда бардак, можно купить чистый диск, уже заряженный, запрограммированный. Поэтому, что касается применения 25-го кадра, я непременно я знаю это, что российская пропаганда он применяется. Однозначно. Вы поняли, да? Наверное, поняли тоже наши радио и телезрители что это работа, это работа, это люди, которые работают, это люди, которые выискивают изюминку какую-то, чтобы прежде всего унизить. Ну это страшная вещь, это абсолютно страшная вещь, когда люди, которые вместе жили, которые. Это страшная вещь, это страшная вещь. То есть как бы Армения, Азербайджан, там еще как-то можно понять религиозные какие-то вот такие вот разницы, да, там ислам и христианство здесь трудно конечно себе представить но я думаю что это все пройдет все пройдет и это тоже пройдет непременно пройдет На цій оптимістичній ноті ми будемо власне завершувати наш ефір. Нагадаю, що гостем програми актуальне інтерв'ю був лікар-психотерапевт вищої категорії, кандидат медичних наук Рінат Валерійович Добросердов. З ним спілкувалася журналіст Людмила Балинська. Бажаємо вам міцного здоров'я і до нових зустрічей.